Встречая слово «кашель», неважно в тексте или в живом общении, мы, безусловно, уверены в том, что хорошо понимаем, о чем идет речь. Действительно, кто не знает кашель с раннего детства? И потому навскидку кажется, будто на вопрос, что такое кашель, запросто ответит даже ребенок дошкольного возраста. Однако на самом деле это вовсе не так. Несмотря на то, что кашель всегда и безошибочно узнает любой человек в любое время. Узнает среди других явлений. И узнает в силу стереотипности реализации кашля. Однако внятного ответа на вопрос, что такое кашель, в сути своей, не то чтобы любой человек, но и медицина вообще, как это ни странно на первый взгляд, не имеет до сего времени. Мягче, правда, эту ситуацию можно в медицине возникшую можно представить так, что, дескать, мнения ученых, медиков по поводу сути кашля, к сожалению, пока еще разделяются. Почему так? Скорее всего, дело в том, что в изучении кашля, как и любого явления вообще, из перечня тех явлений, коими занята медицина, к сожалению, все еще доминирует преимущественно описательный подход. Особенность же кашля состоит в том, что, будучи фактически стереотипным в каждой своей реализации, возбуждается кашель далеко не стереотипно. При желании, а такое, судя по публикациям о кашле, бывает, удается назвать более полусотни вариантов возбуждения кашля. И вот это обстоятельство, естественно, порождает у людей, освоивших описательный метод, стремление как-то упорядочить полученное в анализе многообразие. Однако в силу естественно авторского, по сути произвольного содержания описаний тех ситуаций, в которых кашель возбуждается, произвол автоматически распространяется и на результаты попыток их систематизации. И проявляется он в том, что варианты возбуждения кашля в конечном итоге обсуждаются в терминах многообразия, собственно, феномена кашля. Как если бы вариативность имела место не на множестве ситуаций, в которых кашель возникает, а в самой природе кашля, как феномена. На манер того, как многообразно, например, возбудители инфекционных болезней, являющих самой их природу. При том, что феномен болезни, отражающий взаимодействие макроорганизма с инфекционным началом, определяется вообще как форма недуга. Благодаря этому кашель вольно или невольно обретает в суждениях о нем контуры фактически самостоятельной патологии. И эти суждения активно культивируются в современной медицине на положении откровений об устройстве природы. Возьмем, к примеру, прошлогоднее сообщение Европейского респираторного общества, в котором зафиксировано, что, цитирую, в странах Европы кашлем постоянно страдают свыше 30% населения в возрасте от 20 до 48 лет. Заметьте, кашлем страдают люди, а не болезнями, сопряженными с кашлем. И такое представление о кашле отнюдь не новость прошлого года, ибо давно уже бытует в качестве общепринятого суждения. Так давно, что даже статистический анализ строится относительно предъявлений собственно кашля, как если бы кашель существовал сам по себе, как автономное явление, всего лишь привязанное каким-то образом к структурно-функциональной организации систем внешнего дыхания, а не органически ей присущее. В типичном случае при этом просто фиксируется количество обращений пациентов разных категорий за врачебной помощью в связи с наличием кашля, безотносительно поводов для его существования. Например, опять цитирую,
В Великобритании среди 11 тысяч пациентов врачей общей практики 14% мужчин и 10% женщин отмечали наличие кашля каждый день и более половины дней в году и так далее. Вот очевидно, что кашель практически безальтернативно фигурирует в таких сообщениях как таковой, как самостоятельный объект врачебного внимания. И потому, естественно, может быть предъявлен как отдельное зло, снижающее качество жизни, а значит, подлежащее бескомпромиссному устранению в системе действий, предпринятых согласно конкретным рекомендациям. Однако такой подход бесспорно удобный для выработки вот таких рекомендаций, а лучше сказать стандартов врачебного вмешательства, не в меньшей степени бесспорно конфликтует с устройством природы. Почему конфликтует? А потому что в устройстве природы кашель, будучи исключительно сложным комплексом однозначно сопряженных между собой и распределенных во времени процессов, происходящих в пределах морфофункционального устройства системы внешнего дыхания, безусловно, имеет в организации этой системы собственное, только ему свойственное функциональное назначение. Иное попросту исключено стереотипностью его реализации в форме целостного паттерна, аналогичного другим функциональным паттернам в устройстве организма. Ну, например, паттерну глотания, паттерну согласованного поворота головы и глаз в одну сторону и так далее. Следовательно, всякие попытки игнорировать это его назначение, свидетельством чего являются облегченное, мягко говоря, отношение к отсутствию до сего времени ясных представлений о том, что является собой кашель в функциональном ансамбле систем внешнего дыхания, чревато ситуациями, которые могут оказаться в случае ошибочных действий в отношении кашля не просто обременительными для его обладателя, но обременительными пожизненно. Возможное возражение, состоящее в том, что теоретические представления о существе кашля давно, дескать, имеются, и медики его получают уже на втором году обучения в медицинском вузе, ну, изучая нормальную физиологию. Вот ситуацию, озвученную только что, скорее усиливают, нежели ослабляют. Дело в том, что фактически кочующие по учебникам физиологии из них и в клинические руководства рассуждения о существе кашля в терминах его якобы защитного назначения, в которых кашель определен как защитный дыхательный рефлекс, а его функциональное назначение, цитируя, заключается в предохранении нижних дыхательных путей и легких от проникновения в них инородных тел, на природу кашля ни кванта света не проливают. Почему? Прежде всего, заметим, что сама идея защиты или предохранения нижних дыхательных путей и легких от проникновения в них чего-либо, помимо воздуха, извне, предполагает рассмотрение событий, происходящих не в организме, функциональному ансамблю коего целиком принадлежит его система внешнего дыхания, а в системе организм, внешняя среда, что далеко не одно и то же. Мало того, вот эта идея абсолютно игнорирует то обстоятельство, что именно предохранение нижних дыхательных путей и легких от проникновения в них чего-либо, помимо воздуха, обеспечено в устройстве системы внешнего дыхания не функционально, как это было бы в случае применения кашля, а чисто механически обеспечивается морфологическими средствами. Пути конденсированного вещества по пищеварительному тракту и газа по дыхательной системе, как видно на этой схеме, пересекаются выше уровня гортани, которая оформляет собой вход в нижние дыхательные пути. При этом именно предохранение дыхательных путей, что не равносильно их защите, по сути, реализуется за счет того, что в устройстве гортани имеется такая деталь, как надгортанник, снабженный специальным силовым аппаратом. Функциональной активностью этого аппарата надгортанник отгибается в сторону задней стенки глотки и закрывает собою наглухо вход в гортань всякий раз,
То есть не от случая к случаю, как это происходит с попаданием чего-либо в гортань и далее, а регулярно, когда пищевая масса проталкивается в пищевод актом глотания. Попутно заметим, что одновременно с физически обеспеченным разделением пространства дыхательных путей пищеварительного тракта снизу, телом надгортанника, отклонением мягкого неба кверху, пищеварительный тракт также физически, а не функционально, обособляется от пространства носовых ходов. Ситуации, которые обсуждаются в качестве типовых для развития представлений о защитном предназначении кашля, в которых кашель видится сквозь призму рефлекторной природы, ибо реально запускается в них именно рефлекторно, вследствие раздражения народными телами слизистой оболочки гортани, трахеи и так далее. По сути, всегда такие ситуации являются уже экстремальными. Однако очевидно, что речь в таких случаях идет вовсе не о предохранении нижних дыхательных путей от попадания в них инородных тел, но об освобождении их от таковых тел, неважно, как туда проникших. Хотя нетрудно догадаться о том, что проникновение такое может быть, скорее всего, в потоке воздуха, вдыхаемого через рот. Ничем, причем в подавляющем большинстве случаев проникновение происходит из пищевой массы, ибо при дыхании через нос посторонние включения, возможные в составе воздуха, попросту отсекаются за счет устройства носовых ходов. У всех животных, и у человека в том числе. Причем для проникновения в гортань вещества из пищевой массы необходимо, чтобы паттерн глотания имел как минимум функциональный дефект, за счет которого вход в гортань оказывается не в полной мере закрытым телом надгортанника. А это бывает в тех случаях, когда глотание реализуется одновременно с реализацией вдоха, производимого через рот, ибо носовые ходы при этом закрыты отклонением кверху мягкого неба. При этом вдох должен иметь высший приоритет в сравнении с актом глотания. А это условие реализуется только у человека, использующего аппарат внешнего дыхания в качестве инструмента в речевом общении. Противоестественно для всех прочих животных сочетание вдоха и акта глотания возможно в процессе речевого общения ввиду того, что вдох при этом производится не в системе реализации вегетативной функции, каковой является функция внешнего дыхания, а в системе обеспечения речи, которая реализуется под прямым контролем коры головного мозга и потому обеспечена высшим приоритетом. Однако именно защитная роль кашля даже в таких экзотических случаях крайне сомнительно ввиду того, что первая фаза кашлевого паттерна, рефлекторно вызванного раздражением слизистой оболочки гортани посторонними телами, состоит из глубокого, как правило, быстрого вдоха. В силу этого, прежде образования воздушной струи, способной вынести чужеродное тело за пределы пространства дыхательных путей, создаются физические условия, при которых вероятность проникновения чужеродного тела далее в это пространство по направлению вдыхаемой воздушной струи не уменьшается, а наоборот возрастает. Что же касается кашля, не связанного с попаданием в дыхательные пути извне чего-либо помимо воздуха, то есть кашля, который возникает в связи с, прежде всего, в связи с наличием в нижних дыхательных путях нефункционального содержимого, то запускается он в подавляющем большинстве случаев совершенно произвольно, то есть осмысленно, а вовсе не рефлекторно, по мере возникновения осмысленной потребности его реализации в интересах улучшения проходимости нижних дыхательных путей в каком-либо их отделе. С учетом этого, а также факта физического оформления кашля посредством системы внешнего дыхания, анализируя природу этого феномена, отнюдь не редкого, кстати, у млекопитающих вообще, рассматривать кашель резонно не иначе, как сквозь призму его принадлежности к функциональной организации системы внешнего дыхания, памятуя о том,
что в ее нынешней данности эта система естественно сложилась в процессе эволюции, то есть в ходе эволюционной адаптации к физическим условиям, с коими в согласии должно быть вещественное оформление функции дыхания. Что это значит? А это означает, что в расчет следует принимать прежде всего физические условия, необходимые для обеспечения непрерывной вентиляции альвеолярного поля. В этом состоит функция внешнего дыхания. Суть поверхности тела распределенной, приспособлены для газообмена с внешней средой. Причем вентиляция должна быть не только непрерывной, но и достаточной на всем диапазоне проявления жизненной активности организма. На что, собственно, и нацелена система внешнего дыхания в функциональном ансамбле целостного организма. При этом, будучи условием количественным, достаточность определяет собой и развитие в процессе эволюции огромной, от 100 до 160 квадратных метров, это по разным литературным источникам, поверхности газообмена, развернутой внутри грудной клетки, и формирование воздухоносного тракта, посредством которого эта поверхность общается с атмосферой, то есть с резервуаром окислителя, необходимого для метаболизма. При этом воздухоносный тракт развивается по мере увеличения объема кислорода, потребного для организма, будучи одновременно и каналом, связывающим поверхность газообмена с атмосферой, и конструкцией, позволяющей развернуть необходимую по площади поверхность внутри грудной клетки. Удается это за счет системы многоступенчатого деления тракта, не всегда, кстати, дихотомического. С учетом же последнего обстоятельства, устройство воздухоносного тракта, неизбежно образующего собой физически реальное препятствие для газообмена между внутренней средой организма и атмосферой, в идеале должно быть таким, при котором его существование было бы как можно менее ощутимым. По типу того, как у лягушки, у которой нет вообще бронхиального дерева. И этот эффект вполне обеспечивается анатомическим устройством воздухоносного тракта, в котором львиная доля гидродинамического сопровождения создается на участке верхних дыхательных путей, где и отсекается все посторонние примеси, возможные в воздушной массе. А по нижним дыхательным путям газ перемещается на вдохе и на выдохе почти свободно. Вот именно эту свободу перемещения воздуха по нижним дыхательным путям, в обеспечении которой состоит главная функция нижних дыхательных путей, как раз и призван восстанавливать кашель в тех случаях, когда она, свобода, оказывается стесненной присутствием в просвете бронхов нефункционального содержимого, распределенного по их стенкам. Появление же такого содержимого не только в дистальных, но и крупных бронхах обусловлено вовсе не попаданием его извне в эти бронхи, на чем монтируется суждение о защитном назначении кашля, а несостоятельностью системы постоянно действующего мукоцилиарного транспорта в условиях отклонения темпа образования пристенно распределенного слизистого продукта от оптимума. То есть темп образования должен быть оптимальным. И, например, это происходит вследствие острого воспаления нижних дыхательных путей, сопряженного с инфекционной агрессией. Хотя это наиболее известная и врачам, и обывателям ситуация является собой лишь частный случай формирования условий, при которых транспортные потенции ресничного эпителия оказываются ниже реальных потребностей в их реализации. Дело в том, что система... Почему так? Бывает часто. А дело в том, что система выделения бронхиальными стенками слизистого секрета, то есть функционального секрета, и переноса его вдоль бронхов
от асинусов по направлению к гортани и оптимальная проходимость нижних дыхательных путей для воздуха задаются конструктивно. То есть никаким регуляторным влиянием они не подвержены ввиду попросту отсутствия соответствующей системы регулирования вообще. Система такая невозможна в условиях, когда суммарная площадь поверхности каждой дистальнее расположенной генерации бронхов примерно в 1,5 раза превосходит аналогичную характеристику генерации, сопряженной с ней проксимально, как показано на этой схеме. Вот здесь площади прямоугольников, залитых разным цветом, между собой соотносятся аналогично тому, как соотносятся площади внутренней поверхности генерации бронхов, порядковые номера которых указаны цифрами в кружках на прямоугольниках, 16, 15 и так далее. Понятно, что перемещение слизи со стороны большей поверхности в сторону быстро убывающей по площади поверхности средствами везде одинаковых ресничных клеток может реализоваться лишь при условии везде оптимального по толщине слоя слизистого секрета, гонимого ресничками, что достижимо, реально достижимо только в том случае, если в каждом сечении воздухоносной магистрали продукция секрета будет фиксирована. Не только причем продукция, но и его реологические свойства должны быть фиксированы. В противном случае неизбежно возникают условия для накопления слизи с одновременным снижением проходимости бронхов для воздуха, ввиду сужения их просвета и роста за счет этого гидродинамического сопротивления. С учетом вот этих факторов нетрудно догадаться о следствиях любого отклонения в выработке пристеночно распределенного по внутренней поверхности бронхов адгезивного, то есть липкого, вещества от оптимума, заданного конструктивно. Очевидно, что состоять эти следствия будут всегда и только в прогрессивном накоплении слизи в просвете бронхов, создавая тем самым смертельную опасность. Почему? А ввиду возможности стекания толстого слоя слизи в сторону тонких бронхов и в поле тяготения, и плюс еще под воздействием струи вдыхаемого воздуха. Так вот, наличием этого перманентно действующего физически конкретного фактора, а вовсе не попаданием в полость гортани и далее чего-либо, какого бы ни было плотного вещества, и вызвано к жизни формирование в функциональном ансамбле системы внешнего дыхания особого экстремального инструмента, коим как раз является кашель, инструмента, способного иными средствами, иными в сравнении со средствами ресничного аппарата, обеспечить восстановление оптимальной проходимости нижних дыхательных путей в случае ее стеснения избытками слизи. Следовательно, в определении функционального существа кашля или кашлевого паттерна резонно не упускать из вида то обстоятельство, что он целиком и полностью является функциональным блоком, не злом, а функциональным блоком, именно в организации системы внешнего дыхания, то есть в системе сугубо вегетативной функции. Будучи в этой организации единственным инструментом, за счет адекватного применения которого реализуется выведение излишков пристеночно распределенного слизистого вещества из пространства нижних дыхательных путей. Иного просто не существует. А если не выводить, то организм попросту утонет в этом веществе. С учетом вот этого, при выработке отношения к феномену кашля резонно опираться на понимание того, что сама по себе природа этого функционального инструмента имеет исключительно конструктивную основу. Это означает, что кашель сам по себе, то есть не обремененный внешним вмешательством в его реализацию, будучи инструментом системы внешнего дыхания, играет исключительно и только конструктивную роль, состоящую в выведении из нижних дыхательных путей нефункционального содержимого. Но, однако, ввиду того, что структурно-функциональное оформление кашля
является собой единственный функциональный паттерн, суть сложный комплекс однозначно сопряженных между собой распределенных во времени процессов, происходящих в пределах единой морфофункционального устройства системы внешнего дыхания, возмущение, возникшее в любом из звеньев этого комплекса, способно инициировать, по принципу «все или ничего», всего паттерна, даже при оптимальном состоянии проходимости нижних дыхательных путей. Вот это и вводит в заблуждение исследователей. В силу этого кашель, как это зачастую бывает, имеет место не в качестве рабочего инструмента в функциональной организации системы внешнего дыхания, а в качестве симптома, суть признака наличия патологии, которая лишь затрагивает в той или иной мере структурно-функциональную организацию кашлевого паттерна в отсутствие прямого повода для его активации, то есть в отсутствии слизи в просвете нижних дыхательных путей. Таким образом, внимание, сколько бы ни было названо вариантов кашля, а точнее вариантов возбуждения кашля, резонно выделять на их множестве только две категории. Одну из них образует функционально значимый кашель, который реализуется в интересах восстановления оптимальной проходимости нижних дыхательных путей, стесненной излишками слизи, распределенной по стенкам бронхов, а другую – это все остальные варианты кашля. И далее, принимая решение о содержании врачебного вмешательства при наличии у пациента кашля, надлежит, елико возможно, строго придерживаться вот этой классификации, ибо последствия ошибочных действий, состоящих в угнетении кашля, возникшего в связи с образованием внешних дыхательных путей излишков слизи, могут казаться для пациента, как я уже говорил, не просто обременительными, но обременительными пожизненно. Причем навязчивой, нередко изнуряющей докукой, как это ни парадоксально, окажется при этом все тот же кашель, обретя хроническое состояние. Но почему и как, это будет сказано ниже. Однако для того, чтобы понять, каким образом развитие событий может принять такой оборот, необходимо как минимум хорошенько разобраться в том, как реализуется эвакуация излишков слизи из нижних дыхательных путей посредством кашля и как этот механизм может разрушаться в результате произвольного вмешательства в его естественное силовое оформление. Вот необходимые и достаточные для формирования искомого понимания сведения представлены далее в серии коротких лекций, в которых впервые детально рассмотрены все узловые аспекты реализации кашлевого паттерна и силовые факторы, действием коих при этом достигается выведение слизистого содержимого, иначе мокроты, из пространства нижних дыхательных путей. Лекции эти адресованы главным образом и прежде всего врачебной аудитории, но без особого труда, а в целом ряде случаев и значительно проще, могут восприниматься и прочими взрослыми людьми, но имеющими навык освоения учебного материала в ВУЗе. Сложность лекций для большей части врачебной аудитории обусловлена тем, что, об этом я говорю заранее, тем, что стиль изложения материала скорее соответствует все-таки лекциям технического профиля, нежели типичным медицинским лекциям. Но стиль этот продиктован, во-первых, тем, что основным предметом обсуждения является сугубо физический процесс, но без этого не обойтись, коими обеспечивается физически конкретное явление, а именно выведение за пределы нижних дыхательных путей массы вязкого вещества, сцепленного, к тому же, со стенками довольно протяженных, более четверти метра, без учета разветвленности, воздухоносных каналов, имеющих, ко всему прочему, разное сечение. Во-вторых, трудности в усвоении материала лекций, или неудобный для восприятия стиль изложения, излишне, на первый взгляд,
изобилующий техническими подробностями, продиктован тем, что предложенный материал излагается впервые. Не только для врачебной аудитории, но впервые вообще. А это требует уже определенной подробности изложения. Причем излагается не с целью смонтировать правдоподобное объяснение существа обсуждаемого феномена, что, к сожалению, пока и доминирует в медицинских концепциях, а с целью формирования теоретической модели происходящих событий, как можно более полно отражающей реальность, чтобы конкретные врачебные действия, построенные на основе этой модели или с опорой на эту модель, как можно полнее отвечали главному принципу врачевания – не навреди. Потребность в близком к реальности понимании функционального назначения кашля в устройстве системы внешнего дыхания и биомеханики реализации этого назначения испытывает любой практикующий клиницист, имеющий пока в своем теоретическом багаже, к сожалению, лишь умозрительные легенды об этом феномене, создающие видимость знания, но не более того. Ну, например, правдоподобно вполне звучит рассуждение о том, что вынос слизистого секрета из бронхов при кашле реализуется за счет высокой линейной скорости воздуха, который толчком, это выражение особенно любят физиологи, выбрасывается в верхние дыхательные пути или в атмосферу, по усмотрению разных авторов, после его компрессии аж до 300 мм ртутного столба выше атмосферного давления. Эффект правдоподобия создается за счет того, что и компрессия запертого в легких воздуха, и выброс его при наличии высокой скорости воздушной струи – это надежно воспроизводимые при кашле явления. А видимость эмпирической основы понимания существа обсуждаемого явления создается за счет применения чисел. Например, за счет сообщения типа того, что линейная скорость воздуха при кашле достигается, это я цитирую из двухтомного руководства по пульмонологии, изданного в 2007 году на русском языке, 280 метров в секунду в первое мгновение после открытия голосовой щели. При том, что при скорости уже 25 метров в секунду, это в том же руководстве, кусочки слизистого секрета уже отрываются, дескать, от общей массы и уносятся воздушной струей. С учетом того, что последняя цифра как минимум на порядок меньше первой, то есть 25 меньше на порядок, чем 280, да еще и того, что сообщает об этом более чем авторитетный источник, сообщение вполне внушает доверие. Хотя на самом деле даже 25 метров в секунду – это скорость ураганного ветра, а 280 метров в секунду – это вообще фантастическая величина, ибо превышает скорость реактивного лайнера. К тому же, нетрудно посчитать, что 4,5 литра воздуха, объем, который вмещает далеко не каждый легкий взрослого человека, окажется выброшен наружу при скорости воздуха в трахее 280 метров в секунду всего за 56 миллисекунд, что вдвое короче одного кашлевого толчка, каковых в составе кашлевого паттерна насчитывается нередко более 4. А вот это уже повод для сомнения в добротности предложенного солидным руководством сообщения. Мало того, обратившись к давно известным морфометрическим данным, нетрудно обнаружить, что даже при фантастической скорости струи на уровне трахеи, то есть 280 метров в секунду, на уровне конца терминальных бронхиол, воздух будет перемещаться со скоростью не более 50 сантиметров в секунду, то есть в 600 раз медленнее, ибо суммарное сечение бронхиального дерева на этом уровне примерно в 600 раз больше сечения даже самой крупной трахеи. Фактически оно эквивалентно сечению трубы диаметром порядка 52 сантиметров и соотносится с сечением крупной трахеи в пропорции, показанной вот на этой схеме. Причем незначимо изменится ситуация в сущности и на уровне, например, 15-й генерации бронхов, поскольку и здесь суммарное поперечное сечение воздухоносной магистрали как минимум в 35 раз превосходит максимальное сечение трахеи. А далее
Используя те же морфометрические сведения, нетрудно вычислить, что скорость, равная 25 метрам в секунду, достаточная, по идее, предложенное руководство, для отрыва кусочков слизистого секрета от общей массы, получится лишь начиная от 9-й генерации бронхов и далее к трахее. А если на уровне трахеи скорость струи окажется меньше 280 метров в секунду, хотя бы вдвое, что крайне вероятно, ввиду того, что кашляют не только богатыри в расцвете сил, но и дети младшего возраста, то отрыв кусочков слизистого секрета не состоится уже детальнее даже 6-й генерации бронхов. При том, что фактически мокрота посредством кашля выводится из зоны терминальных бронхиол в том числе. И в этом не надо убеждать ни одного клинициста. Тогда зачем вообще сообщаются эти грандиозные величины линейной скорости воздуха, якобы имеющие место в выдыхаемой струе при кашле? И приводятся рассуждения о том, что наличие такой скорости в общем и достаточно для вынесения из легких мокроты. Зачем вообще врачебная аудитория вводится в заблуждение такими цифрами, если скорость воздушной струи сама по себе силовым фактором ни при каких условиях вообще не является? Доказывать это не надо. Достаточно обратить внимание на размерность скорости, составленной из величин длины и времени, то есть метра и секунды, в системе Си. Так вот, восполнить пробел в наличии знания о физических механизмах, коими оформляется выведение нефункционального содержимого, иначе мокроты, из нижних дыхательных путей в процессе реализации кашлевых паттернов, и призван прилагаемый цикл лекций. В полезности знания, в противовес невежеству, в начале 21 века убеждать излишне. Поэтому приступим к делу.